Как звать тебя? Девица-красавица. О, за красавицу отдельный мерси. А по девице ты, конечно, опоздал лет на 15. Но так это, Ксюхой меня кличут. Ксюха. Да. Ты падчерица? Падчерица? Вот сейчас сгорело твое мерси, соколик. Падчерица. Ксюха, я говорю. Ксюха. Девочка, А? ты проголодалась? Если в 10 километрах от любого жилья сидят два мужика, греются у костра, я вышла к вам из леса, как ты думаешь сам, проголодалась я или нет? А зябла? Какая у тебя зябла? А зябла? За зяблу так-то и получить можно. Вообще в минус по комплиментам сейчас вышел.